Девки, кто-нибудь видел мое зеркальце? Нигде не могу найти. Нет. Слышь, Рапунцель? Да? Я сейчас из тебя Храпунцель сделаю. Как отключу? Отключалка у тебя еще не выросла. О, спасибо, что спасла, Мулан. Я сама ее отключу. Зачем вы ее вырубили? Я тут только должна спать. Это моя ультраструктура. Она теперь будет забирать мой хлеб. Я тут главная Храпунцель. А ты хочешь спать? Ну так спи. Сейчас устроим. Позволь мне на этот раз. На, угощайся, Аврора, яблочком. Ой, спасибо. Видишь, для того, чтобы отключать, не обязательно иметь физическую силу. Девки, я тут хотела... Обо что я это спотыкнулась? Это что за трупы валяются? Девочки, я же просила не сорить. Я тут только что убрала. Убирайте теперь сами. Ты ее вырубишь или я? Давай ты, уступаю.